А то я вчора хлопця прогавила, не показала свої. Отсюди, вот, от тут болото починається А Оце не межа, це от прям річка, да? Річка, річка, ага. Ого. Так, да, раніше тут я картошку садила, а зараз ми вже не можемо ходити. Все, трясина. Іде, а воно затягує. так і хата, коли те та піде. Та в метро будуть тянуть, і так ця хата піде одразу. Том стоїть болоті. Вода льется, можно сказать, от подоконников. Внук у меня есть 4 годика, постоянно болеет. Ниже там у меня люди тоже, вот, вчера корреспонденты спрашивали, а как тут люди, согласны или не согласны под носом. Ну, кого хорошие тут дома, те, конечно, не согласны. А там он внизу, вот, там он ниже, клапанки, Ерм... да. Ермаковская улица, номер 6, номер 2, Сидоренковский переулок номер 2. Тут нас 3-4 дома всего таких, что затапливает. Ну, представьте себе, будет метро тут тянуть. Нас вообще полностью, наши дома посносят Волна mm -hmm. вот это посносит. А вчера, ребята, были те корреспонденты. Mm -hmm. Они мне сказали вчера, что, значит, вы знаете, я говорю, что тут метро будет тянуть. Я говорю, да. А то, что говорит, вас тут сносить будут, я говорю, не знали это. Я бы я с удовольствием, как вы, я за руками, и ногами, чтобы уйти отсюда. А вы думаете, вам побуду какие за замены может, и вы... Об а этом я говорила. Нет, снималось? нет, нет. Ну, обычно сносят, дают же квартиры. Но если... Лучше всего, если частный дом не будут давать, я согласна.